Средняя образовательная школа в поселке Фрунзенский стала следующим пунктом посещения участников данного мероприятия. Ее капитальный ремонт обойдется в сумму более 34 миллионов рублей из районного и областного бюджетов. ООО «ГК Абсолют» на сегодняшний день в трехэтажном просторном здании школы уже установила оконные блоки. Участники делегации особенно отметили качество произведенной работы. Еще не закончена замена полов. Полным ходом идут отделочные работы и будет отремонтирована система автоматической пожарной сигнализации. В планах также установка пандуса и реставрация крыльца. Полным ходом идет капитальный ремонт, а позитивный настрой директора Фрунзенской школы придает уверенность в том, что работы будут закончены в срок. Без финансирования областной и районной администрации, как замечает Галина Викторовна, такого капитального преобразования школы могло и не быть. Какое настроение здания школы было до ремонта? Наша школа была сдана в эксплуатацию в 1974 году, и капитального ремонта ни разу не было. И поэтому проблем было очень много. В 2011 году нам отремонтировали полностью отопительную систему и заменили крышу. А вот внутренние работы были начаты в 2014 году. У нас будут отремонтированы, вставлены окна, поменены двери, полы полностью заменили, в спортзал полностью отремонтировали. То есть наша школа подлежала капитальному ремонту. И вот мы надеемся, что 1 сентября мы встретим уже в школе, в новой, красивой, отремонтированной. Как вы считаете, собственными силами, без софинансирования администрации района, вы сумели бы сделать такой ремонт? Откуда? 35 миллионов выделили нам на ремонт школы, естественно, своими силами. Мы могли своими силами то где-то окошки подкрасить, парты подкрасить, естественно, нет. И поэтому мы благодарны и Министерству образования, благодарны администрации муниципального района Большеглушицкий, что поддержали нас в этом начинании. И всем большое спасибо. Скажите, а дети приходят смотреть на... в общем-то, детям нельзя быть на строительной площадке, но на велосипедах по дороге все-таки проезжают. Кричат с радостью «Ура!». На первом этаже окошки ставили «Ура!», на втором этаже окошки ставили. Так что мы все ждем обновления нашей школы. Возле школы мы встретили учеников, которым было интересно посмотреть, много ли еще не сделано на стройке. Как признаются девочки, они тоже очень ждут завершения строительных работ, ведь любопытно поскорее узнать, как вскоре преобразится их родная школа. Расскажите, как вы относитесь ко внешним изменениям школы, родной школы? Изменения уже радуют, все ожидаемо, поскорее бы уже 1 сентября прийти в новую школу, посмотреть. Очень рада, что наша школа так преобразилась, что все новое. Это очень хорошо, что для новых, для детей, для будущего поколения все это. Мы очень рады. До 1 сентября подрядчик заверяет закончить строительные работы, и обновленная школа встретит детей в новом учебном году. В районе достаточно продолжительное время не осуществлялись капитальные ремонты образовательных учреждений, а в некоторых их и не было вовсе с момента постройки. Администрация района активно участвует в этом деле.